У вас было такое, что вы играете в eFootball и в какой-то момент осознаете, что было бы круто, если бы Konami поступили несколько иначе, добавив в игру ту или иную функцию? Я сейчас не говорю про пресловутые режимы и оффлайн, я говорю про Dream Team и, в частности, удобство игры в него. Ну, знаете, такие мелкие бытовые вещи, которые, возможно, сильно бы ситуацию не изменили, но сделали игровой процесс более, скажем так, разносторонним и немножко обширнее, если можно так выразиться. Пара-тройка таких идей проскакивала и у меня, и именно ими я хочу поделиться с вами и, возможно, с другими игроками, другими комьюнитями и, возможно, даже разработчиками, кто знает. Поэтому в рамках этого ролика предлагаю нечто подобное и обсудить, я обсужу это в рамках видео, ваши же идеи буду ждать в комментариях под этим роликом. Не забывайте поддерживать это видео своими лайками и подписывайтесь, если находитесь здесь впервые. Думаю, вы нередко замечали, что иногда в атаке вам не хватает поддержки со стороны ваших партнеров. И если в предыдущих частях PS была такая функция, как сочетание клавиш, при которых игроки забегали за спину, то сейчас осталось лишь подыгрыш с вашим партнером. Если вы зажимаете точную кнопку для удара, а это в качестве точного паса, то игрок забегает за спину вашему партнеру, нежели за спину сопернику. И на самом деле было бы неплохо, если бы Konami ввели побольше подобных команд, когда вы бы могли взаимодействовать с своими партнерами, которые управляются искусственным интеллектом. Потому что, повторюсь, иногда их поддержки не хватает во время атаки, вне зависимости от стиля, с которым вы играете. И нередко игроки ставят атакующий стиль, и иногда гонят всех в атаку, из-за чего могут в лишний раз пропустить, потому что вся команда бежит в атаку. Нет четкого разграничения, кому нужно участвовать в атаке, а кому нет. От кого ты ждешь помощи, а от кого эта помощь особо-то и не нужна. Поэтому в лишний раз подобные команды бы уж точно бы не помешали. Следующее мое предложение немножко затрагивает экономику данной игры. Не сильно, но все-таки. И сказать я хочу про прокачку игроков. Все вы знаете, что в этой игре можно как неправильно прокачать, так и правильно прокачать игроков. Правильно зависит от максимальных цифр, которые вы можете добиться от того или иного игрока. Иногда игроки качают футболистов далеко не на тот уровень, который они могут прокачаться, и это на самом деле печалит. И что же делать в такой ситуации? А ничего, продавать игрока и заново его прокачивать, если у вас есть лишние очки прокачки. В том случае, если у вас не осталось ни ГПшек, ни очков для прокачки, вам остается бегать со своим неправильно прокачанным футболистом. Почему бы не добавить функцию отмены всех изменений касаемо прокачки футболиста? То есть добавить в эту функцию небольшой откат, который позволит вам, если исправить не все очки прокачки, то, по крайней мере, большинство, чтобы прокачать футболиста чуть правильно. В лишний раз игрокам не придется тратиться на футболистов заново, а если это были какие-то футболисты из пака, то их ошибка не столь критична, потому что они в любой момент могут ее исправить. На самом деле мелочь, но достаточно важная, как по мне. Вторая фича из разряда не такая уж и большая, но тем не менее важно, это кастомизация вашей команды. Я упоминал о ней в подобном ролике и в целом говорил в других роликах про это, то, что ваша команда в Dream Team нуждается в подробной кастомизации. Сейчас вы можете изменить название вашей команды, аббревиатуру, основную команду, за которой будет закреплен стадион и форма, но почему бы не сделать это все по отдельности? Почему я не могу установить в качестве основного стадиона любой доступный стадион в игре? Почему он должен быть привязан за командой? Почему каждый комплект формы должен опять же быть привязан за конкретной командой, а не за множество других? Konami сделали небольшой шаг в этом направлении, добавив вкладку с формами, но опять же она добавлена только для особых форм, которые на данный момент доступны только в премиум паках. Опять же, для кого вводили, зачем вводили? Для донатеров, у которых теперь несколько комплектов форм? Ну спасибо. А смысл? И в конце небольшой крик души. Об этом мы опять с вами говорили неоднократно и в многих роликах, но в eFootball не хватает разнообразия ивентов. Оно иногда случается во время каких-нибудь заметных обновлений, как вот с обновлением 2.1.0, когда добавили ивент по Азиатской Лиге Чемпионов. И не просто ивент, а с аутентичным оформлением. Но подобных исключений достаточно мало, и опять же они очень редки. Почему бы не сделать что-то подобное на постоянной основе? Почему бы не сделать какой-нибудь турнирный ивент наподобие Лиги Чемпионов или Лиги Европы? С соответствующими паками Лиги Европы и Лиги Чемпионов. Здесь двойной профит для Konami. Во-первых, повышенное внимание к игре за счет новых ивентов. Второе, добавление новых паков, за которые можно заплатить и которые можно будет выловить, играя в игру. То есть это лишний трафик, лишний онлайн. Таким образом, Konami в лишний раз бы убили двух зайцев сразу. Но нет, подобного в игре нет, и не факт, что появится.
И это были все мои предложения, которые хоть как-то бы, но все-таки разнообразили eFootball 2023. Да, они крайне скромные и особо на что-то глобальное не претендуют, но стоит понимать, что и даже такие предложения не факт, что когда-нибудь в игре появятся, хотя, казалось бы, это что-то стандартное для подобного проекта, но не в случае с Konami. В комментариях под этим роликом я буду ждать ваши предложения касаемо улучшения Dream Team и в целом онлайна eFootball. По традиции, не забывайте поддерживать это видео своими лайками, друзья, поскольку именно от вас зависит продвижение этого ролика, ну и канала соответственно. Поэтому, если вы здесь впервые, обязательно подписывайтесь колокольчиком и подписывайтесь на наши соцсети, ссылки на которые присутствуют в описании. На сегодня у меня все. Всем спасибо за просмотр, всем удачи. Всем пока, дорогие друзья.